Всем привет, с вами я, Церм, и сегодня я вам расскажу, как вывести 4-элементного монстра Чехарда. У меня он уже есть, и вот как он выглядит. Ладно, давайте начнем. Для этого нам понадобится лек-птица и 3-элементный монстр Винкер. Ну и вот, у нас получилась Чехарда. Ну и все, ролик подошел к концу. И, кстати, скоро выйдет ролик про 4-элементного монстра Дуйта. Ну а вы говорите, какие еще делаете ролики. Ладно, всем пока.